В основному її проблеми. Я думаю, буде якраз правильно, якщо вона буде говорити і освітлювати цю тему більше. Там він хліба і наркоманія. Наркоманія ж що... там. Ну, ну, я вам відверто скажу так, що тут боролося декілька напрямів, тобто міліція відстоювала, що головна проблема це наркоманія. Так что я сейчас все глубоко поделюсь, а то... Ходи, начинаем с милиции. С милиции, я зайду сейчас в милицию. Мы ищем как-то место, извини, оппозиции никакой, потому что мы не можем... Не медицина, а виновата наша общество.

Вопрос в что вы думаете Позицию что нужно легкие наркотики и много других вещей в значит, я буду пропагандировать, я буду кое-что пропагандировать. Я думаю, это будет только все. Почему? Это это, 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 это отдельная тема, как легкие наркотики. Есть версия. А были же уже курительные смеси, это же уже был первый закидон. Я ради выполнения бюджета. Это понятно.

история <laughs> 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 Я хотів задати багато питань, але потім, коли почався про мій ефір, жодного запитання немає, і єдина рука, яка піднялася, і ропить задав питання, все. А потім запитав, а коли це буде показувати? А от на екрані там буде ефір, так? Ми будемо тут, так. Коли себе побачите, то ми підемо в прямі ефір. А где Ольга Ибрагимовна? Она причет, конечно. А где <клес> Ольга Ибрагимовна? Она мне три раза, она мне три раза звонила. Я думаю, что давайте сделаем таким чином, что традиционно в прес-клубе просто нормальная дискуссия. Нормальний діалог, і тому я краще як прошу, якщо ви бачите, що ви можете саме в тому моменті проілюструвати або щось додати, оця підня картка буде говорити про те, що ви можете бути корисним саме зараз. Тобто якщо я бачу, що рук немає, то тоді я буду вже якось налаштовувати разом з вами. и э, у нас может быть с вами звеночки в студию. Что, реально звонят? Нет, у нас подсобные соседние комнаты. А что мы? Я что во время этой беседы мы выяснили, что такое бывает. Система такая. Не, ну бывает и Доброго вечера, шановные гости. Блин, а что мне не дали стакан? Один всем семь по одному. У нас один с вами на двоих. доверие. Я проверялся и не дал. А что? Спит так не передается, а все остальное лечится А что мне не дали стакан? Сейчас мы еще заберем у вас камеру. Ведь у мне стакан не дали. Вам, вам стеклянные. А мне хоть бумажные. Бумажные хоть дайте. Ива, вот, ты же обещал, никакой как зависеть. Зависимость от воды тоже. Это и есть профилактика. Ты что, свой доставать, получается? Раскрутим. Ну, они сейчас есть, мне <связывая> Паша. Ты пей, пей, Ты пей. проверялся? Пей, пей, пей давай. Тебя же, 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 проверяли, кстати, недавно. Да, <связывая> да, да. Что-то нашли? Туберкулез. Пей. пей. что-то? Туберкулез? <связывая> <связывая> а искали так конкретно что-то? А, да, не баловались. Я пью его, Искали конкретно, не баловались. Перестань. Перестань. Перестань, я говорю. С народом. Вы не права.

на третий день, на третий день человек я лично видел, приехал и на, на третий день был уже обдолбленный. Родители заплатили 5, тысяч долларов. Уже все дискуссии были Thank you. Доброго вечора, шановні гості, доброго вечора, шановні телеглядачі. Я вітаю всіх в студії Миколаївського телевізійного прес-клубу. І сьогодні ми будемо з вами обговорювати дуже важливу тему, яка турбує певну частину Миколаївської області. Сьогодні ми будемо говорити про... Профілактику віл сніду та наркоманії на Миколаївщині сьогодні. У нас в студії велика кількість експертів, людей, які в різних відомствах займаються цим питанням. У нас є можливість без